А а Давайте за бы, взрослый. Взрослый, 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 взрослый. Никто не против, чтобы здесь появился любой, кто ездит по этим дорогам. На машине, на велосипеде, да. также да. будет пешком. Да. Олег тоже мог здесь появиться. но, но. И, а, Это все теперь, к сожалению, благодаря тем а, людям, которые выразили сюда желание прийти и не пришли, это превращается в акцию а, уважаемого Олега. На самом... Кто им заважал прийти каких так как мы. Виталий, ты ездишь на машине? Меня зовут Андрей Черников. Я на прошлой неделе создал группу, Молодец, группу которая называется «Я ненавижу как Украфтодор». И э, люди заявили желание чуть -чуть провести эту акцию. Вот она здесь. Вот. К сожалению, Мало кто пришел, тем не менее... 3000, Андрей, я читал вчера ваш блог. 3000 людей подписалось в дом. Это хотя бы 300 человек пришли. А вот это так, пятеро человек. Так вот, а, самое главное, что хотелось бы сказать тем, кто возник на что, что дороги в этом году просто исчезли. Мы оказались в полной внутренней изоляции. Мы не можем ездить между городами, мы даже по городу не можем ездить. Мы не можем передвигаться по Киеву, в котором, как считалось, самые лучшие дороги в Украине. Ну, Лучше это громко сказать. Как вы, вы все видели, на нас отреагировал премьер-министр Николай Азаров, правда в своей манере, а, высокомерно достаточно. Тем не менее, а, насколько мне известно, вот это... Маленькая такая акция, которая здесь происходит, теперь она будет в других частях Украины. Причем это уже а, не я организатор, не Олег, не политики, это, это обычные люди, которые уже не могут просто передвигаться. И об этом нужно хотя бы говорить. Поэтому мы здесь. Вот. На самом деле, крушить мы это здание не будем. Украинский это одна из структур, которая отвечает за дороги. Хотя мы прекрасно знаем, что есть областные отделения автодора, есть дороги финансирования, государство местного, но оказалось, что эти люди не просто закопали деньги наши, они просто размазали по земле. Как вы все знаете, с прошлого, если не ошибаюсь, года мы, даже если бы хотели уклониться от, такого, от налога от транспортного сбора, мы этого сделать уже не можем, потому что цена за э, деньги за дорогу включена в цену на бензин, на топливо. И мы это платим. Поэтому вопрос, где деньги, где дороги? Пока просьба этой организации, Николаю Яновичу, Виктору Федоровичу, представьте на минуту, что завтра Евро-2013. Наведите хоть какой-нибудь порядок. Это первое. И затем, пожалуйста, не рассказывайте нам, что у нас зима, она везде не ездит, не рассказывайте, что дождь. И не жалуйтесь, что по дорогам ездят тяжелые машины. Вы хотите, чтобы они не ездили? Это невозможно. Добавим к этому. Hyundai не ездят, авиакомпании не летают. И теперь мы не можем передвигаться. Спасибо большое. Я хочу додать.